У мене питання до Олексія. Ви говорили сьогодні про оборону. Нам також це питання дуже болить. Ми беремо участь в обороні країни. Ми маємо ряд різних законодавчих ініціатив відносно оборони. В першу чергу це означає, що ми хочемо відбудову власної армії здійснювати пришвидшими темпами. Чи ваша партія підтримала би нас в парламенті з нашою оборонною стратегією? Искусство работы в парламенте – это искусство слышать друг друга, а не орать и ждать, когда другой заткнется, чтобы начать опять говорить снова. Безусловно, любые документы будем изучать, понимать, насколько это соответствует нашему восприятию жизни. Мы точно так же предполагаем, что надо делать сначала резервную армию, возможно, по принципу Израиля и Швейцарии, когда каждый человек должен быть готов защищать свою страну. Я абсолютно согласен с вами, что надо реформировать полностью систему Министерства обороны, которую Гелитай превратил в Министерство охороны, в первую очередь самого себя. И не считаю правильным, что у нас каждый чиновник, который уходит с этой должности, переходит в РНБО или на какую-то другую сладкую должность, а не на пенсию, причем мизерную в самой маленькой в стране. Поэтому, безусловно, по всем вопросам, связанным с обороной, учитывая, что мы имеем общие интересы, общие границы, и на многие вопросы э, смотрим одинаково, что не касается крайне правых взглядов. Безусловно, ми будемо голосувати і ви точно так же, так щоб було хорошо в стороні, а не кожному із нас. Це була відповідь навесні цього року. Парламент ухвалив закон про суспільне мовлення. Згідно з яким всі державні телерадіокомпанії мають на базі цих компаній має бути створене суспільне мовлення. Водночас парламент того ж дня завалив законопроект про роздержавлення друкованої преси. Мене цікавить, як ваші партії голосуватимуть за законопроект про роздержавлення преси в новому парламенті. Він обов'язково буде, і чи голосуватимуть вони за законопроекти, які нададуть суспільному мовнику майбутньому більше фінансової незалежності і редакційної? Дякую, дякую, Олексій, Ваш за перший. я начал свою роботу кур'єром спортивної газеті тисяча дев'ятсот восімчок. знаю, хорошо знаєш такою продукція. У для діюри Пересунька работал с Валером Мирским, с Димой Карманом и 20 лет э, занимаясь работой на телевидении постоянно будучи обвиненным в том, что мы делаем свои тесты за деньги э, я если бы брал по 5 копеек, уже наверное ездил на Тесле, как Геннадий Балашов э, безусловно, я считаю, что э, пресса не должна быть государственной но э, доступ до информации у людей должен быть э, гарантированно обеспечен не группа олигархов, как это происходит сейчас в Украине а Грамотными людьми, которые дают информацию народу как историки? Никак ее не трактуя, а просто подавая как свершившийся факт. Люди достаточно умные в этой стране, чтобы делать свои выводы, а не делать выводы за олигархов и приумножать их богатство. Потому добрый. что никто из них не придумал ни iPhone, ни Google, ни студию Pixar. Они просто украли в 90-х, а теперь помаленечку возвращаются в 2000-х. Спасибо, Алексей. Он... Первый вопрос блока. Нужно ли? и как именно перепрофилировать экономику Донецкой и Луганской областей, учитывая регрессию угольной промышленности, на которой базировались эти регионы. Алексей? Вы знаете, меня крайне возмутил, расстроил, обидел, огорчил, как хотите, манускрипт, подписанный Петром Алексеевичем по поводу ситуации по Донецкой и Луганской области, предоставлением каких-то особых полномочий. Я уверен на 101%, что особые полномочия надо делегировать всем 24 областям Украины одинаково. И Волынской области, и Черкасской, и Кировоградской, и Киевской наравне с Донецкой и Луганской. Надо понимать принципиально, что такое шахтеры. Это люди, которых очень... завтра не загонишь продавать сигареты или ремонтировать машины. Это народ, который Я был в шахте Горняк 95 на километре на глубине. И четко понимаю, что мой дед был шахтер, отец был шахтер, брат шахтер, я шахтер, и сын был шахтером, меня больше ничего в этой жизни не интересует. Сейчас занять их, это только возможность привести туда стройматериалы и дать возможность отстраивать свой край. Но пока не закончится война с Советским Союзом, даже не с Россией, этого сделать практически невозможно. Благодарю. А, Алексей. Значит, мужчина, я считаю, что уважение должно быть взаимным. Сюда послушайте, если вы задаете вопрос. Я не иду в политику по приколу. Я по приколу съездил в Донецкий аэропорт, по приколу съездил в Дебальцев, Углегорск, Попасное, а в политику я не иду по приколу. Я четко понимаю, что бюджет подает в парламент кабинет министров. И люди, которые занимаются отраслевыми вопросами, четко понимают, как вытащить на себя дело. Когда бюджет попадет в парламент, мы сядем с помощниками, со специалистами и будем решать вопрос на месте. А по поводу приколов, поверьте мне, я могу вас возить с собой, и мы по вместе. Спасибо за ответ, Алексей. Ласка. Ваши бы слова до да, Сомали в уши. Они там угу. похожи с нами по территории. Я уверен, что Люди украинцам не в первую очередь надо понять, кто они. Должна быть национальная идея. Мы должны понимать, зачем мы живем на этой планете. Если желтое в нашем флаге это хлеб, возможно, мы можем кормить весь мир. Если мы находимся на водоразделе между Европой и страной бензоколонкой... Возможно, мы можем построить, чего не сделали за 23 предыдущих года, много транзитных дорог и обеспечить Дороду, население у дороги, работы не плечевыми проститутками, а обеспечить рынок, как в Америке, когда у тебя есть гостиницы, когда у тебя есть заправки, когда у тебя есть ремонтные базы. Я считаю, что нет смысла выпускать неконкурентоспособный товар. Если мы конкурентны в чем-то, если наша инженерная отрасль способна производить ракеты, и мы должны делать ракеты. Если мы не можем делать автомобили, нельзя а, позориться перед всем миром, показывать, какие мы криворуки. Надо перепрофилироваться. Кто-нибудь? Вот можно, если можно, тут. Прошу. Сергій Даниленко, інститут міжнародних відносин. Мене цікавить, як в цій ситуації економічній ви дивитеся на соціальну сферу, зокрема освіту, медицину. Як ви плануєте взагалі економічну модель, яка б вирішила питання тих галузей, про які я щойно сказав? Це буде і відповідь для ти для молоді. Про да, але ж це да. дуже широка питання. дуже широке таке. Ну Може... да, галузь освіти мене цікавить. и ваши конкретные думки в галузи освіти. какие решения вы примете, как вы будете вести политику в этой Интернет-партия. Алексей, прошу. Больна пусть валяется, да? Мне кажется, что огромная беда Украины в том, что в 90-е годы большинство мальчишек и девчонок хотели стать рэкетирами и проститутками, потому что там можно было заработать деньги. Сейчас они все хотят работать в прокуратуре, в суде, в милиции, потому что это единственная возможность зарабатывать деньги, решать вопросы, ездить на рейндж роверах не на Теслах, заметьте. И при этом я в Фейсбуке публиковал у себя переведенную миссию Министерства образования Сингапура. Я считаю, что мы должны взять за основу этот текст и жить по нему. Я не раз говорил о том, что мы должны стать условия, при которых ребенок, родившийся здесь, может получать образование здесь либо где-то за границей первоначально он все равно будет получать здесь после чего он может вернуться и реализовать все свои возможности тут а не где-то за рубежом но прежде чем учить детей надо научить педагогов и сейчас вопрос как это делать вот с малолетства с воспитателей в детском саду потому что там беда это был ответ от Украины единая Украина. и вот о чем